А сяет, О, Кого бы сейчас э, не привели мы с вами как народ к власти, ничего не изменится, потому что система старая. Система, э, говорит, система работает так, что это по... тотальная коррупция. Кто из вас в жизни сталкивался с каким-то проявлением коррупции? Поднимите руки, не стесняйтесь. Мы разве бедная с вами страна? Разве у нас нет э, ресурсов? Да? разве у нас нет людского потенциала такого? Да, э, считается, что украинские ученые в СССР их было там в два раза больше, чем всех остальных э, республик бывшего СССР. Да? разве у нас нет этого потенциала? Разве мы не до... разве мы не умеем работать? Разве мы не умеем зарабатывать деньги? Разве мы не умеем платить налоги? Мы все это умеем. Тогда почему мы живем как в средневековье с вами? Почему вы, когда приходите к чиновнику, вы должны стучаться ему в дверь и спрашивать, можно ли зайти? Почему вы не имеете права зайти к нему, чтобы он решил ваши проблемы? Почему мы боимся милицию? Кто-то из вас доверяет милицию? Поднимите руку, кто доверяет милиции сегодня? Кто доверяет сегодня нынешней власти? Какая она там? Оранжевая, белая, белая, голубая. Кто доверяет этой власти? Есть хоть один человек, который доверяет? Нет. Почему так сложилось? Я вам скажу свою версию этого всего. Это мы с вами виноваты в этом. Мы виноваты в том, что мы сидим дома и мы не решаем свои, не используем свои гражданские права. Конституция говорит о том, что единственным носителем и источником власти в Украине есть народ. Есть народ. Кто из вас думает о том, что сегодня в городе Желтой воды нет коррупции? Я, ну, это просто такой риторический вопрос, да? который подразумевает собой. Если бы в Украине не было коррупции, давайте вот представим себе сегодня на секундочку, как бы мы жили? Говорят, что в день есть статистика, до 1 миллиарда гривен а, происходят государственные закупки. Да? Есть такое понимание. Государственного, когда государство а, закупает какие-то услуги, какие-то товары, в том числе для того, чтобы школы, а, дети в школах питались, и так дальше. Представляете, в день. Э, до миллиарда гривен иногда происходит государственных закупок. Вы знаете, что если вот э, даже при оранжевой власти, да, как ее называют, доходил процент отката, то есть э, мы сделаем, мы сделаем, мы у вас купим, да, дадим, а вы нам откатом 20-30%, то сейчас, говорят, откаты до 70-80% происходят. Вы представляете, сколько денег уходит? И сейчас вот я хотел бы такую представить себе не, такой невероятный момент. Представьте, что а, всех жителей вот Желтых Вод, там, Луганска, а, там, Макеевки, Днепропетровска а, на полгода вывести пожить в Финляндию, к примеру. Дал вот представить, пожить, да? А, я себе также представляю результат. Когда бы мы все вернулись оттуда? Мы бы пришли, с друг другом собрались и сказали бы, а что происходит? Почему эта страна может жить так, как они живут сегодня, имея наивысшие стандарты жизни, а мы не можем так жить? И знаете, какой ответ? Мы должны встать и начать что-то делать. Демократия это не тогда, когда есть у меня права. Демократия это когда я уважаю чужие права, в первую очередь, права своих соседей. И второй момент, это когда мы с вами, как народ, как громада, как сегодня кажут, имеет инструменты влияния на людей, которых мы избрали во власть, делегировали. И вот я вам скажу, кто бы ни пришел, допустим, допустим, уйдет Янукович, придет там кто там, тягни Бог, Кличко, Ясенюк. Порошенко, кто? Каждый себе там выберите президента, за которого будете голосовать. Неважно. Снова Янукович придет, там, Азаров, сын Азарова, там, Клюев, кто угодно да, придет. Что-то изменится? Нет. Сегодня такое послание всего Майдана. Вот мы были с женой в, 5 в субботу на Майдане, недолго были. И как раз попали на вечерний такой митинг, когда там лидеры оппозиции и так дальше. И если раньше народ там говорил о европейских ценностях, если раньше народ говорил там о каких-то вещах, таких более таких высоких материй, то сейчас звучит простое послание. Мы с вами должны научиться контролировать эту власть. Мы должны с вами научиться контролировать эту власть. Как это сделать? Это не просто сделать. Это не, это не произойдет за год, за два, за три. Но этот митинг, это один из инструментов, понимаете? Этот митинг, один из инструментов для того, чтобы мы стали, с вами стали жить лучше. Хотя бы, чтобы наши дети. Мы с вами умеем думать. Мы с вами образованные. Мы все интеллектуалы. Более того, мы еще изобретатели. Я говорю, как за нацию, да? Мы до сих пор пускаем ракеты в космос, представляете? Несмотря на все, мы до сих пор запускаем ракеты в космос. Мы до сих пор изобретаем потрясающие вещи. Так почему же мы плохо живем? Потому что нет правил жизни. У нас нет правил взаимоотношений как правильно строить взаимоотношения. У нас сегодня нет элементарного, у нас сегодня нет земельного кадастра, никто не знает, кто чем владеет. У нас абсолютный бардак в стране. Как долго это будет продолжаться? Кто это изменит? Мы с вами можем это изменить. Мы с вами можем это изменить. Можно еще много говорить, да, можно всякого, но то, что мы начинали здесь с шести человек, и сегодня пришло вот столько, нас всех. Это просто показатель. Представляете, в Николаеве два раза меньше людей собирается. Это показатель. Я смотрю, здесь нет молодежи, как на Майдане. В ну, есть молодежь, но их не, не большинство, да? Я смотрю, люди здесь, которые уже пожили и знают. И даже тот человек, который выпил, тут хватал микрофон и рассказывал, сейчас я вам покажу тут Кузькину мать. Он тоже, он тоже имеет такие же права, а, как и мы с вами имеем. Их надо уважать. Но я смотрю на ваши лица, я понимаю, что я вас младше, о том, что для некоторых я сын, для некоторых я даже внук и так дальше. И я радуюсь. Я такой немного политичный человек. Я не поддерживаю там многих политиков, потому что я считаю, нужно менять систему. И когда система правильная, кто бы ни пришел к власти, он будет работать. Да, как в Соединенных Штатах Америка. Приходят республиканцы, кто-то живет хуже, нет. Приходят демократы, кто-то живет хуже, нет. Есть политическая борьба, но система работает. Я вам скажу, когда подходишь к Майдану, первое, что там баррикады стоят, есть несколько входов на сам Майдан, да, с разных улиц. И вот если вы выпивший, туда не, вас не пустят. Вот я был там, я видел. И каждый из вас может убедиться, это не то, что я там был, как где-то на Марсе, знаете. И что меня поразило, о том, что разные люди стоят. Кто-то побогаче, кто-то помоложе, кто-то постарше, кто-то победнее. Но все они стоят вместе. У кого-то на лице там, 40 лет шахтерского труда, да, прям на лице видно, вы знаете. Кто-то профессор. И когда ты стоишь рядом с ними, вообще нет никакого страха. Это люди отстаивают свои права. Свои права. Мы каждый из вас сегодня стоим за свои права. Как Тягни Бог сегодня сказал, там не рекламируйте Тягни Бога, я не представляю никакую политическую партию. Но он сказал: это Майдан гидности о том, что мы люди, и нас нельзя бить, нас нельзя бить, нельзя бить наших детей, нельзя издеваться над нами. И мы хотим ответа, чтобы власть отвечала перед народом. Спасибо. Хочу сказати на українській мові, але так склалися обставини, що я змушений це зробити на російській мові, мені так буде трошки легше. В моєму житті був випадок, коли я був ще україномовний і достатньо гарно балакав на українській мові. Я попав у гості до рідної тітоньки у місті Жданів, тоді він називався так. І я на все життя запам'ятав запам такий випадок, Випадок. Не подонокий випадок. Це було сплошно рядом. Коли дітлахи, які балакали на російській мові, тикали в мене пальцем і так їхідно казали на мене Україна. Можете себе представити? Я балакав на українській мові, вони отак на мене тичуть і кажуть, Україна. Мені хочеться, щоб більше цього не повторилося, щоб ми свободно. Вільно балакали на українській мові. І останнє, що я хочу сказати, шановні жовтоводці, я вами щиро пишаюсь ви молодці. Добрий день! Ви ж простіте мене, я звісно теж плохо разговариваю українським языком, але я вивчу цю рідну мову. Я вам біцяю, що я вивчу. Ви знаєте. Кто бы здесь ни стоял, сторонники или противники действующей власти, я думаю, никто не сможет назвать ни одного покращения, ни одного пункта из покращения, которые нам обещали. Мы этого ничего не видим. Стыдно за государство. Я горжусь тем, что я живу в Украине. Но почему-то я не могу гордиться своим президентом, простите. В то время, когда я принимал участие в ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС, наш гарант Снимал шапки в туалета. Стыдно! Этого не должно быть, понимаете? Ведь это посмешище на всю страну. Я не против. Мне, в принципе, я сейчас вне политики, потому что действительно у нас стыдно, что в такой стране, богатой стране, мы не можем себе найти достойного человека, который бы возглавил себе страну. Очень стыдно. Неужели сложно бороться, бороться с коррупцией, зарплатой конверта? Вы посмотрите, как ну, многие сталкивались с тем, что нужно трудоустроиться, например, где-нибудь на предприятии города. Никого не интересует ни ваш диплом, ни ваша трудовая книжка. Вы проходите фейс-контроль. Заплатили, кто-то за вас словечко заполнил, это, замолвил. Это же ненормально, понимаете? Закупочная цена мяса, вот если так уже говорить, э, пускай там, я точно не знаю, но 16-20 гривен. Вы видите, что творится в магазине. Неужели это не подконтрольно? Ведь продается три дорого все это. Простите, стыдно. Вот об этом мы и говорим, что совершенно никакого контроля. Мы должны контролировать свою власть. Простите, я более радикален. Я считаю, что хотя бы одного наказать, подвесить вот там, чтобы другим было неповадно. Мы богатая страна, у нас хватает средств. Если мы только перестанем воровать, мы без Европейского Союза сможем себе построить счастливую Украину. Спасибо большое! Слава Україні! На завершення, як висновок наших зборів, хочу ще раз всім подякувати за те, що знайшли можливість прийти сьогодні. І хочу закликати всіх не залишатись байдужими в майбутньому. Тут з'явилась така пропозиція зібратись на наступному тижні. Але хто знає, яка ситуація буде завтра в країні? Я надіюся, що ніхто насильницьким методом більше людей розганяти не буде, і нам не прийдеться потім всім збиратись і їхати в Київ. Якщо ми туди не поїдемо, то е, зі своєї сторони я готовий буду вийти сюди. Якщо ви будете готові також вийти, будь ласка, давайте зустрінемось. Е, є така пропозиція. Не закінчувати на цьому наші зустрічі, не закінчувати на цьому активне громадське життя, а лише починати і кожного дня прогресувати. Адже лише в горизонтальних зв'язках, коли ніхто ні від кого не залежить, а всі рівні, ми зможемо з вами побудувати кожен для себе краще майбутнє. Дякую. І на завершення, вже як прийнято. Гил Украины.